Боже, у меня вот, знаете, вот всегда вот такая вот история с этими дрожжами. Дрожжи просто бомбические. Вот прошло 40 минут, даже не час. Посмотрите, надо его ловить. Вот такой вот пышный, пахнет. Всем доброе утро, и уже с самого утра я на кухне, но готовлю не завтрак, а пирог. Безумно вкусный пирог, поэтому оставайтесь со мной, наблюдайте. У меня сегодня настроение такое для выпечки, для теста. Я думаю, этот рецепт вам понравится. Сейчас мы будем делать опару. Мне понадобится 120 теплого молока, 1,5 чайные ложки сухих дрожжей, буквально пару ложек сахара и пару ложек муки. Все это перемешиваем, закрываем крышкой и ждем, когда разбухнут наши дрожжи, так называемая опара. И пока наша опара подходит, я беру 2 яйца, пол чайной ложки соли, ванилин или ванильный сахар и сахар. Всего сахара нужно 70 грамм, то есть 3 столовые ложки. Так как мы в опару 2 ложки уже кинули, значит остается еще 1. Все это перемешиваем. Опара моя готова. Вот такая вот уже образовалась шапочка. Достаточно 15 минут. И добавляем немного муки. Наши яйца с солью, с ванилином и с сахаром. И 70 грамм растопленного сливочного масла. Все это ложечкой хорошо размешиваем. Все шипит, играет. Звуки теста. Класс. Добавляем остальную муку. Всего понадобится 300 грамм муки. Тесто замешано. Должно получиться вот такое вот красивое. Вот такой вот густоты. И сейчас я его закрываю крышкой. И даю подойти 1 час. Хочу вам еще похвастаться. Вчера вечером я наткнулась вот на такой вот сайт ASOS. Вообще клевый интернет-магазин. Женской одежды, мужской, обувь. У них даже есть свой дизайн одежды. И скидки хорошие. Ну, я, конечно же, зашла в раздел спортивной одежды, потому что это мое. Так, вышла я на спортивные костюмы. Вообще обалденные, всякие разные. Хлопок. Вот видите, там, где красненькая, идет скидка. То есть есть выбор, можно выбрать. И я, конечно же, выбрала. Вот хочу вот такой вот черненький костюмчик. Вот он даже идет со скидкой. Я вам покажу. И что мне нравится, что это хлопок. Вот такой вот симпотный. Неудобно немножко.
Вот такой вот. Но я хочу серенький. Сейчас я вам покажу. Хочу вот такой вот серенький. Вот такой просто бомба. Серый цвет мой любимый. Вот такая футболочка, такие штанишки с лампасиками. Мне очень нравится. Короче, выбор большой. Так что, кому интересно, заходите и смотрите, заказывайте. У меня, как только будет возможность, я обязательно это сделаю. Видите, скидки какие хорошие. 2, получается, 800 почти, да, и скидка 2,90. Так что вот так поделилась с вами вот такой информацией, вот таким вот сайтом, интернет-магазин. Есть свой дизайн, вещи отличного качества, есть скидка. И вот такие вот костюмчики. Боже, у меня вот, знаете, вот всегда вот такая вот история с этими дрожжами. Дрожжи просто бомбические. Вот прошло 40 минут, даже не час. Посмотрите, надо его ловить. Вот такой вот пышное. Пахнет. Я вообще просто торчу от теста. Смотрите, какое. Я вам покажу дрожжи. Сумасшедшие дрожжи. Может быть, кому-то пригодится. Вот такие сухие, интенсивные дрожжи. Вот такое название. Так что, если что, покупайте такие дрожжи. 20 минут и тесто до потолка. Все, сейчас посыпанный мукой стол. Вываливаем наше красивое, замечательное тесто. Ой, как я его люблю, боже мой. Обволакиваем его в муке. Ничего месить не надо. Просто вот так обволакиваем. Готовим форму. Застилаем ее пергаментной бумагой. Можно противень, кому как удобно. И перекладываем форму. Вот так вот. И распределяем до краев. Короче, по всей форме. И делаем отверстие пальцем. Я немножко вот так присыплю, потому что, чтобы дырочки делались. Вот так вот. Вот такие вот дырочки. Нарезаем сливочное масло вот такими кусочками. И в каждую дырочку кладем кусочек сливочного масла. Затем посыпаем сахаром. О,
слышите? Песни поют на улице. У людей отличное настроение. Молодцы. Вот так вот посыпали сахаром. Закрываем полотенцем и оставляем на 20 минут. Любому тесту для выпечки надо обязательно дать постоять. И тогда будет великолепный результат вашей вкусняшки. О, мой будущий пирог поднялся. Отлично. И сейчас я его посыплю вот такой вот крошкой. Я ее делаю: мука, масло и сахар для красоты. Сверху на пирог, я думаю, будет неплохо добавить какую-нибудь ягоду или фрукт. Но у меня есть только банан, поэтому я, наверное, вот так вот сделаю бананчик. Ой, тесто прям дышит, смотрите. Вот такая вот прелесть получается. Вот так вот. Все, и отправляю в духовку на 180 градусов минут 25-30. Но вообще надо смотреть по готовности, потому что иногда уходит больше времени, иногда меньше. Так что проверяйте. Сейчас вот я досыплю еще сверху остатки крошки. Все. И поехали в духовку. Готовлю пирог, а в голове каша. Просто взрыв мозга. У меня, короче, проблемы с сыном, с его учебой. Проучились год и зря. Время потеряно, деньги на ветер. Ого, как поднялся мой пирог, красавчик. Моя слабость, уже жду не дождусь. И почему зря? Ну, потому что, естественно, вот эти 3 месяца я не могла оплачивать учебу. И плюс, там, знаете, у них бывают долги по предметам. Их тоже надо оплачивать. И я словила конкретную жопу. Ну, наверное, как для каждой любой мамочки, что в первую очередь важно, это чтобы ребенок был занят, получал образование. Я вообще не знала, что делать, но я сделала все, что возможно и невозможно. Подняла всех на уши, дошла до директора. Я ей, бедной, выносила мозг, наверное, недели 2, если не больше. Но мир не без добрых людей. Она вошла в наше положение, пошла навстречу, за что ей огромное человеческое спасибо. И мы вообще не хотели уходить в ГУЭСа, потому что, во-первых, бумажная волокита, во-вторых, ребенок уже привык, там друзья, все знакомо, удобно, с дома дорога, да, вот это вот все. Ну и вообще. И мы решили, ну, сын решил перейти на логистику, директор помогла. И мы сейчас будем учиться на логистике. Ну, конечно, в связи вот с этим всем ребенок тоже изменился. Стал какой-то дерзкий, нервный, какая-то нотка похеризма. Короче, маленькие дети, маленькие проблемы, большие дети, большие проблемы. И чтобы нас допустили в сентябре к учебе, надо заплатить все долги. Заколдованный круг. Но жизнь продолжается. Давайте вытаскивать пирог и чаеманить. Пирог готов.
освободила его уже от формы. Сейчас посыплю сахарной пудрой. Вот такой красавчик. Кстати, получился, смотрите, вот такой высоченный. Сейчас покажу в разрезе. Я, если честно, сама не ожидала, что получится такой обалденный пирог. Посмотрите, высоченный, пышный, красавчик. Просто супер. Так что готовьте. Вот, посмотрите. Правда, он еще горячий, но он очень воздушный и очень мягенький. Такой аппетитненький. Все, всем приятного аппетита. Готовьте, радуйте семью и наслаждайтесь.